привет! На канале Мисика. Сегодня мы открываем такую пони из мультика. Если нужно идти фигурки и делать такие волоски. Что, открываем? Да. Ой-ой. Опа. Ну, вот она, наша пони. И нам надо, да, скажи, пластилин достать. Да, потом ее положить. Да, он тоже еще прикреплен. Ну, давай, папа, доставай пластилин. А Вика нам покажет нашу новую пони. У нее даже крылышки есть. Да, крылышки давай поставим на пони. Ой, Вика. Пьяно. Может, тут так. Опа, ставим. А это надо фиксировать крылышки. Вот так. Ну, давай. Вот такая большая пони, да? Такой. Наверное, сюда ставишь пластилин, который дальше и Дырочку, вылазит да. волосы, наверное. А сколько маленьких баночек, да, Тём? Всех цветов красивых, да? Фиолетовый. Розовый. Голубой. Даже здесь. Оранжевый. И зеленый. Клади, Викуль. И Желтый. желтый у Тёмы, да? И сейчас откроем, конечно. Я Да? буду И открывать. сделаем красивую Я буду открывать разноцветную пони. любимый свет. Ой, нет? Давайте вам поможем. Вот такая маленькая баночка с желтым пластилинчиком, да, Тём? Желтым. Понял. Вот. Желтый. Если нужно, кидай пластилин. Ого, как они делают. Делаем волосики? Мгм. Давайте. Ой. Положим пластилин, да, вот сюда. Нам надо как-то положить его. Мгм. Сейчас возьмем часть пластилина. Да? Волосы. Так. Вот сюда его надо запихать. Да, как я понимаю. Я хочу перемешать цвета. Так. Вот сюда его Ой. кладем. Так. И надавливаем. Так. Давай, Вика. О! Вот это красота! Вот она теперь у нас. С желтым чубчиком. Пони, у тебя желтый чубчик. Да, а это зеленый. Да, Тём? Открываем зеленый теперь. Чтобы разноцветные чубчики. Сделаем разноцветные чубчики. Да. Как у кони. Фото. Да. Розовый Тёма уже выдавил, да? Какой красивый. Давай все Какой цвета, розовый которые у красивый нас цвет. есть, смешаем, где будет полный. Да. А это коробочка от желтого. Тём. Вот отсюда. Да. Так, вот он. Цвет розовый. Да, берем розовый. Да. Так, открывай. Открывай. Ой, Мгм. давай. Так, кладем. И надавливаем.
Вау! Теперь она с желто Ой, некоторые сами розовыми волосами. О, такая красивая. Как? Да, это коробочка от розового пластилина. А теперь добавляем цвет зеленый. Добавляем, да? Добавляем. Теперь у нас зеленый оттенок. Так. Вот это красота! Вот теперь она красивым зеленым оттенком у нас стала. А да. теперь О, давай такой откроем темный. оранжевый свет. Теперь оранжевый? Да. Так. Нам не хватает оранжевого красивого, да? Тём? А потом хаек. Вот, смотрите, какая у нее грива уже. Ой, так красиво. Цвета. С цветом Так, красивым а вот каким-то. наш оранжевый. Так. Вот цвета смешаем. Да. Тягу. Так. И... Смотрите, как красиво. Вау! Красота! Тёма, смотри. Вот какая она. А теперь открываем фиолетовый. Фиолетовый. Теперь у нас вот какой красивый фиолетовый цвет, Тёма. Давай, делай. Это же можно хвостик украшать. А, такая она красивая у нас. Класс. Чупчик тут. Нету. Ой, нет, Давай. Глазком прям подходит фиолетовый ее, да? Так, давай. Так, Тёма молодец. Угу. И... Да-да. Вот это красота! И нету, да? Опа, и такая фиолетовая грива у нас получилась. Есть еще вот такая. А еще голубой добавим, да? Давай голубой добавим. Для полной красоты. Опс. А потом почикаем чуть-чуть. Тик-тик-тик-тик. Вот. Вот так красиво. Здесь длинный, чуть-чуть. Опа. Вот такая у нас радужная пони. Прям Мне понравилось. всех цветов радуги, да? Да. Так, давайте. Давай запихивай колбаску. Голубую колбаску, да? О, давай. Ой. Ой, что-то у нас колбаска сильно толстая стала. Много положили, да, голубого цвета? Нет, Все? Так, добавим. И смотри, что получится. Вот это да! Супер! Очень здорово! Такая красивая стала она. Ой, ой, у нас всё Отрезали чуть-чуть ей, да? Да. Ну, так много уже. Вот так. И чик. Чупчик сделали ей. Ой. Ну, вот такая красивая она у нас, да, получилась? А здесь у нас всех цветов практически грива, да? Тём. О, А давай еще сделаем красивые фигурки на ногах. давай сделаем красивые фигурки. У Артема уже все выводит. Так. Так, лайк и не забудь подписаться на мой канал Мисик. И пока!